Дряблая кожа, тусклый цвет лица, болят и скрипят суставы? Вам поможет морской пептидный коллаген от Cyberin Wellness. Пептиды рыбного коллагена доказано улучшают состояние суставов, кожи, ногтей и волос, а также нормализуют работу кишечника и способствуют заживлению ран и рубцов. Витамин С в составе усиливает действие коллагена, не раздражая слизистую желудка. Экстракты ацеролы и черники оказывают антиоксидантное действие и защищают организм от свободных радикалов. Этот коллаген со вкусом черники и ванили. Он очень вкусный и хватает его на 40 порций.